Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Доброго времени суток всем. Валейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Мархвол. Так, мы, наверное, скорее всего, Халид, на нашем трофейном языке будем, как Ну да, говорится. да, по-любому подписчики русскоязычные тоже есть. Да, да. Спасибо. Thank you very much. I'm glad to see you too. Thank you. Okan İngilizce muhtaç yazıyor. Дейла, Халид, Почва Иштамуал, появилась такая возможность в Ютубе, что можно приглашать людей и общаться, и поэтому я вот подумал, что было бы хорошо, если бы мы провели бы этот эфир вместе. Сегодня, как ты знаешь, как знают все, День независимости Чеченской Республики Ичкерия. Нам есть что вспомнить, нам есть что сказать, поэтому я хотел бы обсудить это все, чтобы люди, наши зрители, послушали. Вот, я считаю, что это очень важно, особенно важно. Ладно, мы это видели, мы это испытали на себе, мы вот свидетели, но есть молодежь, которая, можно сказать, к сожалению, и больно это говорить, мало знает то, что происходило в нашей истории, и на самом-то деле мало интересуется. Э, Ну, нужно все это признать. Халид. Да, и делать напоминание молодежи, что все, что предпринимали действия в освобождении, становиться независимым, свободным государством. Эта история как бы не забыта, и не забыты те жизни, которые были отданы шахиды, иншаллах, которые старались быть все ради свободы. Но никто не желал войны, не желал никаких смертей. Мы же старались больше мирным путем решить. Как помнишь, вообще это волеизъявление было нашего народа, а не изъявление ни Джахара Дудаева, шахида иншаллах, ни твоего отца тоже, шахида иншаллах. Они были тогда еще, как мы знаем, они были за границей. Когда их народ востребовал вернуться и возглавить нашу страну, потому что нам нужны были дипломатические деятели, которые способствовали бы пути независимости. И даже, и как и твой отец, и как и Джахар Дудаев, и многие прочие руководители тогда, они были за территорией Кавказа, но они даже были готовы помочь всем тем народам, которые хотят быть свободными. И решали Да, любые вопросы с минимальными жертвами, с минимальными потерями или какому государству нанесение какого-нибудь ущерба. да, ты прав. Сегодня, Аллах. да, закончил. Да, Э, да. Аллах, Рейсхел, ну, ты сказал вот такую очень важную и интересную вещь. Мы не хотели войны. Нам ее навязывали всегда. И вот навязали и сейчас тоже. При Джахаре Дудаеве, при других лидерах. Вот, когда шел распад Советского Союза, мы помним это, мы свидетели того, что происходило вокруг нас, в нашей республике. Как мы знаем, Джахар Дудаев был летчиком, Аслан Масхадов был артиллеристом. Вот, и они служили в советской армии, да, но не в российской, не в российской армии, а служили в советской армии. Вот, я, конечно, много могу сказать про отца, вот, потому что я его сын, я был свидетелем, что он говорил, что он делал. Мы в то время жили в Литве. Джахар Дудаев, он жил в Эстонии. Это Балтика, это балтийские страны. И вот вся вот эта трагедия, вот это кровопролитие в Советском Союзе еще тогда начались вот в балтийских странах, в Азербайджане, Грузии, Абхазии, там, Армения, Ингушетия, Осетия. В общем,
Советский Союз делал все, чтобы как бы отнять у нас свободу. И вот, я помню, когда вот, происходили вот эти трагические события в Литве, как, м, вот войска, которые находились в столице Литвы, в Вильнюсе, им, был отдан приказ из Москвы, вот чтобы, вот сухопутные войска, продвинулись, в центр и, к телевидению, литовскому телевидению, потому что вот основные события происходили там. То есть на подавление местных людей, то есть литовцев, чтобы их раздавить там, чтобы убить там, чтобы отнять у них свободу. Литовский народ тогда встал и показал, насколько им нужна свобода, и они стояли до конца, и сегодня Литва является независимым государством. Я помню реакцию Аслана Масхадова. Он сказал, что он служил, учился и служил вот, в советской армии не для того, чтобы воевать с собственным народом. То есть мы друг друга считали, можно сказать, гражданами этой страны. Вот, и он сказал, что он не пойдет на убийство народа. И вот именно в тот момент он уже понял, что он не хочет служить в этой армии. И вот в тот момент начались вот эти кровавые события в Ингушетии, и он решил оставить эту советскую армию и приехал домой к Джохару. Приехал домой и обратился к Джохару Дудаеву и стал рядом с ним. Э, Ну вот, развал Советского Союза, объявление независимости нашим народом, а не нашими лидерами, можно сказать. Потому что, как ты сказал, этого хотел народ, этого хотели наши деды, наши прадеды. За это они всегда воевали сотни лет, чтобы освободиться от этого кровавого и вот безбожного государства, вот, которое, к сожалению, является нашим соседом. Вот такой у нас сосед. И наша борьба — это борьба за независимость, борьба за свободу нашу. Вот она длится сотни лет, как я только что сказал. И вся наша история, вот эти трагические события — это войны, это депортации. И, алхамдулилlah, мы нашу свободу не отпустим, мы ее возьмем, мы ее добьемся, иншаллах. Придет день, да, сегодня силы не равны, сегодня ресурсы наши истякли, потому что мы воевали, мы прошли через две войны, наш народ. Но еще добавлю, в этот вообще день, День независимости, большая благодарность всем тем шахидам, всем интернациональным шахидам Северного Кавказа и Закавказья, которые именно принимали участие, наши соседи, которые знали, что наша независимость — это их независимость, и которые нас поддерживали, которые способствовали всему, чтобы мы были более свободны и более, как бы сказать, таким примером для других независимых республик. Как это сейчас ты сказал, то, что в Литве, в Эстонии, когда начинала Россия, тогдашняя Россия, Советский Союз, это подобие того, что они у нас наводили конституционный порядок, хотели навести. Но этот конституционный порядок уже и в натуре, как и внутренний, известен был как и Аслану Масхадову, как и Джохару Дудаеву, и всем основным руководителям. И сегодня многие не знают на самом деле, да, они были пионерами в 20 столетии, которые старались что-то начать, но, извините, нас, северных кавказских народов, держали, будто мы только умеем там стадо баранов пасти, и там ничего другого. Мы вот буквально с Тамерланом сидели, буквально я тоже обсуждал, где были наши герои Советского Союза, а не российской армии. Нигде не упоминались наши герои, которые защищали свободу и жизнь
человека. Это во Второй мировой войне. Мы их имена помним, мы помним, ради чего они воевали. Они стали героями, и героями, которые молодежь должна была подражать им. Но мы не помним героев, которые примерно служили в царской России, это как подобие диких дивизий. Я не помню, обычно у нас среди войнахов, как ингушей, дагестанцев, мы их имена не помним, но помним их тоже доблестные подвиги. Но как героев мы их не считаем. Мы своих героев считаем в действительности, кто жертвовал за Кавказ, за мусульман. Я не говорю, там, на Кавказе живут и христиане, и мусульмане, и жили, и будут жить. Но наше стремление было быть независимой республикой. Быть независимой от империи зла. Ничего хорошего мы от этой империи зла не видели. Ни развития, ни институтов, никаких продвижений. Ты сам знаешь, как твой отец продвинулся до этой карьеры, как ему сложно было, в каких условиях он должен был продвигаться по высшей ступени по карьере. Также и Джохар Дудаев. Это очень трудно давалось именно нашим кавказским народам. А когда уже начали мы вставать народом, именно что мы должны быть независимым, мы, Кавказ, это такая, как бы и сказать, и стратегическая важная, и вообще в природных ресурсах мы очень богатые страны, именно кавказские страны. И между нами всегда велась междоусобица, международные, ну как между людьми, национальностями, всякие раздоры, разделяли, властвовали, пока мы друг друга убивали, а Россия приходила хорошей Иванушком-дурачком, который наводила конституционный порядок. Но это какой был конституционный порядок, это мы уже можем с любой истории взять. Хайбах, Автуры, Самашки. И еще до этого сколько было селений сожжено. Это были конституционные порядки, так как и Аслан Масхадов, и Джохар Дудаев знал, что значит конституционный порядок, они об этом знали об истории и не позволили сегодня ни Литве, ни Украине, ни каким-то другим странам пострадать от русского сапога. И по сегодняшний день даже наши чеченцы остаются чеченцами. Сегодня так предрешил судьбу Аллах, что они сегодня кто-то где-то ошибся, где-то. Бывает с каждым человеком, никто не застрахован, что может какая-либо быть ошибка. Кто-то умышленно пошел на преступный путь, там, грабить, убивать, похищать. Сегодня даже примерно то, что делается в Украине, как бы якобы чеченские бойцы. Чеченцы на самом деле не имеют такого в крови, чтобы наживаться на чужом горе. А преступники есть во всех народах. Наши преступники нам делали подножки, наши же преступники способствовали русскому сапогу, чтобы мы не были свободным народом. Вот, Но свобода у нас живет в сердце, и молодежь наша должна знать своих героев, настоящих героев. Наши герои не писаны в истории, в книгах. Золотыми буквами их не надо писывать. Ихние имена записаны кровью в наших сердцах. И это ихняя история, ихние имена течет в нашей крови. Да примет ихнюю шагаду, шахиды, иншаллах, все те, кто способствовал свободе, независимости Чеченской Республики Ичкерии, это все народы Северного Кавказа. Большая благодарность. И это наш общий праздник. иншаллах, шахид швуиш, иншаллах, они шахиды. Ну, возвращаясь к сегодняшней теме, вот первый раз День независимости вот, Чеченской Республики Ичкерия был отмечен в 1992 году. И я хочу вот сейчас напомнить, что этот день отмечался ежегодно в центре города Грозного, вот, нашей столицы. Теперь проводились парады вооруженных сил Чеченской Республики Ичкерия. И
что интересно, э, этот день, 6 сентября, отмечался нашими вооруженными силами даже во время оккупации. Вот, я даже здесь, на YouTube-канале, выкладывал, это видео, где наши воины стоят, вот, проводят, свой парад, отмечая этот день. Для нас это, очень важный день, потому что мы знаем, как боролись наши, вот, деды, прадеды, как они ненавидели вот эту систему, русскую систему, этот русский мир. Потому что наш народ всегда страдал, от этого мира. Вот. Что тут еще важно? В то время, когда мы вели вот эти войны, мы вели вот эти войны без, какой-либо внешней поддержки. То есть один на один с этим варваром мы оказались, без оружия, без ничего. И ты, Халид, помнишь, как это оружие добывалось в бою или покупалось у этого врага, у русских. Они сами продавали это оружие. И, в то время наши лидеры предупреждали все страны, весь мир, что на Чечне, как они ее называют, нашу республику, то есть Ичкерии, они, то есть русские, не остановятся. Э, Они любят там приносить горе другим народам, и они принесут горе другим народам после нас, предупреждали. И после этого мы получили, уже несколько войн, конфликтов. Русские воевали там в Грузии, они там где-то отправляют своих убийц в Сирию убивать, сирийских детей. Сегодня они там убивают украинских детей, мирных жителей. И знают, кто на самом деле является террористом, кто является варваром, что нет никаких там мусульманских там, фундаменталистов, там, радикалов, и так далее. Самый опасный враг сегодня — это Россия. Вот. Но алхамдулиллах, что мир открыл, глаза. Я насчет этого еще раз скажу. Да, мы фундаменталисты, с одной стороны, тем, что мы смотрим в корни нашу историю, и мы не забываем, за что воевали наши праотцы. Я говорю, наши отцы, которые у нас писаны в крови в нашей истории, это, можно сказать, про Байсангура, потом Зелимхана Карачоевского. Тех героев мы всегда помним и делаем за них и дуа, и те, которые им помогали, все наши соседские страны, также упоминают их в своих молитвах. Но мы не помним тех, которые за, как бы сказать, мешок золота продали бы свою честь, народ, нацию, культуру, веру. Это у нас не приемлется ни в одних народах Северного Кавказа. У нас, я говорю, сейчас вот я комментарии тоже читаю, тут многие смешные комментарии. Ну, на один комментарий ответил бы тем, что Кадыров это всего лишь временные явления, которые выбирает Россия. Кто будет сегодня пальцем показывать? Но у Кадырова нет такой власти. Просто у него есть преимущество показать палец, кто есть враг для России. А Россия всегда боролась с нашими отцами и ихними потомками. И наша проблема, как сказал Анзор, примерно, как скажем, Азербайджан возьмем, или Дагестан возьмем, или Черкесию, у нас не было своей армии, у нас не было своего вооружения. Даже вопреки тому, что даже мы, зная, наши отцы, наши братья, зная, что Россия вторгнется в Чечню, генерал Джахар Дудаев, шахид иншаллах, отправил, какая-то часть была, как Гантамировская часть, танковая часть, отправил даже со своим оружием. Это был знак примирения, что мы не будем воевать, у нас нет оружия против вас воевать. Но мы надеялись,
Не на другие наши соседские республики, там Азербайджан или какие-то другие народы. Мы надеялись, что и Европа, что и Украина будут нам помогать. Но у вас такие же предатели, такие же, как это сказать, сексоты, которые также сидят в руководстве и показывают пальцы на истинных патриотов свободы, кто говорил об этой свободе. И мы понимаем, кто сегодня нас а, уничтожал под этим руководством, как невинных украинцев, голодомором, можно сказать, и даже в 20 столетии у вас и как и безработица, и бандитизм процветал в начале 90-х годов, что люди вынуждены были ради выживания поехать на Северный Кавказ убивать и чеченцев, и дагестанцев, и азербайджанцев, и многих других народов, которые стремились всего лишь к свободе. Понимаете? И когда уже Джохар Дудаев и Аслан Масадов начал говорить о ваших руководителях, некоторые лица уже начали раздумывать. Смотрите, враги-то не снаружи, а враги-то внутри нас. В каждой стране есть диктатор, и этот диктатор, короче, какой, ну, он себя считает диктатором, хотя я говорю, его самое высокое полномочие, которое он имеет, власть, это всего лишь показать пальцем на того человека, инакомыслящего человека, который может указать, примерно, тогдашний НКВД или КГБ, или сейчас, как называется, ФСБ, могли уже делать коллективные, или как это называется у нас сейчас производят, когда всю семью наказывают из-за одного Да. человека. Во-первых, коллективная ответственность. Да, коллективная М. ответственность. Вот скажу, вот примерно приехали в Украинцу, да, есть хорошие чеченцы. Есть чеченцы, которые, вот здесь были там журналисты или блогеры, как их, я не знаю кто, которые с такой с гордостью или там каким-то обвинением говорили, вы когда проснетесь, мы никогда не спали. Мы всегда говорили, когда вы проснетесь, чтобы вы шли к своей свободе, чтобы эти диктаторы между нами травлю не делали, чтобы мы между собой не дрались. У нас общий враг. Это Советский Союз, это Россия. Завтра она может как-то по-другому называться, но все равно внутренность остается этого человека. Как я упоминаю, сегодня вот я вижу, где-то блогеры какие-то выступают. Наш Путин президент. Альхамдулилlah, что у нас президент или там кто он, руководитель Чеченской Республики, не был рожден под забором у детдома. Его мать, Путина мать, была изнасилована чекистом-стукачом, который имел как вероисповедание христианства, и тогда в те времена еще христианство было так, можно сказать, хорошее в лоне, что имели честь, совесть, стыд был. И ей было стыдно привести в свой отцовский дом незаконно рожденного ублюдка, который постеснялась, как будущей христианкой, и просто бросила этого ублюдка под забором и ушла. Мы-то рождены нормально для отца нашими матерями. И как мы вводимся на какого-то имбецила, который имеет комплекс неполноценного человека, который не вырос в полноценной семье. Нас, чеченцев, не учили грабить, убивать. Но наших, которые сегодня находятся на территории Украины, если кто-то какое-то преступление совершил, это их выучили не родители, а их выучила эта система, система России. Их довели до такого состояния, кто-то приехал убивать, красть, а кто-то приехал по принуждению, и он ушел в плен, чтобы не убивать никого. Мы уже сколько столетий видим эту войну. Я закончил, Анзор. Да, так оно и есть. Сегодняшнего, ну, для нас, вот как для чеченцев, для нас очень болезненно, что вот нашу молодежь убивает руками этого ушлепка Кадырова, вот, что он заставляет эту молодежь идти воевать в Украину. Э, Ладно, там они могут там заставить, сказать, что вот если ты не поедешь, то тебя убьют, например. Но дело в том, что, как ты сказал, здесь существует
коллективная ответственность. То есть если этот молодой парень не поедет в Украину, то могут убить его семью, родных. Вот под таким давлением большинство чеченцев отправляется в Украину. Для нас это на самом деле болезнь, потому что это не наша война. Э, Россия всегда являлась и будет являться для нас врагом, как страна. Мы ничего не имеем там против народов, любых народов. Хотя мы там недовольны русскими. Вот, любят там обвинять, включая нас, там, чеченцев, вот, кавказцев, украинцев, там, придумывать все, что угодно, лишь бы кого-то обвинить. А они там самые лучшие на свете. Ну, я скажу, что э, эта страна, Россия, не умеет жить и не дает жить другим народам. Вот в чем проблема русских и проблема вот этой страны России. Кто-то здесь говорит: "Недоволен, иди в Европу". Ну, я не знаю, к кому там обращается этот человек. Э, а вы завидуете молча Европе и другим странам. Вы сами вот, живете в своей мусорной яме, и вот любите говорить: "Вот там турки, вот там Европа, вот там Америка". Что вы сделали за плюс мирного, хорошего, там, что может принести какую-то пользу людям? Ничего. Вы строили, вы, там создавали военную технику, там, и, другие там вещи, которые могут убивать людей. Вот что вы сделали, больше ничего. А всё остальное у вас воровано. Воровано из других стран. Вот там "Жигули" ваш, да? Не "Жигули", э, скопировали с комментатора. А, но вот добавлю еще, Анзор, именно в упрек России, которые говорят, мы не умеем жить, посчитаю все народы Северного Кавказа, от границ Черкесии до границы Азербайджана. Сколько лет мы страдаем от русского сапога, который сегодня между кавказцами делает розню и между нами делают всякие провокации. И посмотрите на нынешний грозный Назрань, Азербайджан. Сколько мы от войн пострадали, и зато все равно наши города процветают и намного, как бы сказать, идут ногу с технологией, с новым временем. У вас сегодня, если взять Замосковье, у вас еще стоят те самые параши, если честно сказать. Извиняюсь за выражение, здесь, может, есть и женщины, и другие слушатели. У вас еще стоят туалеты на улицах. А посмотрите, все северокавказские народы, которые пострадали от российского сапога, какие у них города, какие у них селения, как они чисто живут. У нас нету вот этого того, что у вас можно найти на улице. У нас с наркобароном, с наркомафией борются, с проституцией борются, с нелегальным оборотом борются. У нас с нашей страны охраняют. От чего охраняют? Если вы говорите, мы вас победили, нет, вы нас не победили. Это какой-то, как сказал Шахид иншаллах Шамиль Басаев, временный промежуток оккупации. Но никто от слова свобода или смерть еще не отказался. И мы еще по сегодняшний день надеемся на Всевышнего Аллаха, что Он Да, нам даст, даже хватит нам того камня, которого вы испугаетесь, который будет лететь в сторону России. И этого вам хватит. иншаллах. И мы победим, иншаллах, победим. Мы сегодня, кавказцы, стали намного умнее, намного сильнее, намного развитее, чем Россия. Сегодня вы удивляетесь нашими красивыми местами, достопримечательностями, нашими городами. Так мы еще раз доказали всему миру, сколько бы Россия нас не уничтожала и не старалась бы показать варварами, но мы красивее живем, чем русский народ. Может, это вам посчитается оскорбительно. Я не говорю о вероисповеданиях, но русскому я скажу, посмотри на себя в зеркало
и посмотри через стекло на Кавказ. Так оно и есть. Вот насчет того, что мы не умеем жить, или другие не умеют там жить. Ты правильно говоришь, не умеют они. Их же генералы еще во время там Кавказской войны, в то время еще там говорили, вот, да вот чеченцев уничтожить невозможно, их даже холера не берет. Это высказывание русских генералов. И не возьмет, и русские не возьмут, и другие не возьмут. Вот. И жить мы умеем, и будем жить, и выживем в этой борьбе, обретем эту свободу, о которой мы сейчас говорим. Иншаллах. Ответил бы Ашат Амарове, вы не устали от войны, наши праотцы еще устали от двух стандартов России, от двухличия двуглавой курицы России, которая всегда, каждый через 50 лет приходила с войной, вымышляя какую-либо причину ведения войны и розни между кавказцами. Мы устали, потому мы говорим, когда мы перестанем быть под влиянием России, чтобы мы друг друга не убивали. Но если тут посчитать даже среди мусульман, у пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалам, есть такой хадис, где он завещал своим братьям-мусульманам: не убивайте друг друга, не режьте головы, не уподобляйтесь безбожникам, не имеющим ни чести, ни совести, ни религии. Сегодня им наша религия нужна, нужен как опиум для народа. Они нашей религией, будь то христианские, иудейские или мусульманские, они нам пользуются нашей религией против нас. Сегодня мусульмане, я говорю, вот посмотрите на мусульманскую, любую страну посмотрите на Северном Кавказе, как они живут. Так почему вы хотите отделиться? России был тут одного вопрос. А почему Россия хочет с нами жить? Объясни мне. Что она не может без нас жить? Мы можем без России жить. Вы сможете без нас? Но мы, как мусульмане, милосердный народ, мы готовы вам даже в ваш трудный момент или в трудную минуту, или в ваш голодный момент, мы вам готовы даже кусок хлеба принести. Мы не такие злопамятные. Мы не приходим в подвалах женщин убивать. Мы не подходим, как Буданов пришел насиловать 14-летнюю девочку, который еще назвал ее снайпершей, где-то выученной в Афганистане. Мы за своих женщин отвечаем, и мы знаем, куда наши женщины ходили. Тем более дочь, 14-летняя девочка. Тогда вы по указанию вашего двуглавой курицы, подзаборного, я называю вашего Путлера, подзаборный дал указ считать каждого чеченца от 14 лет совершеннолетним до 75 лет, да, Анзор? Как, поправь, если у меня где-то ошибочка. До 10 до 65 лет. Да, потому что какой-то 70-летний чеченец просто с вилами взял ваш десант в горных районах. Напомним эту историю, потому что Это, мы в старости опасны. это С возле села вилами, не с Охотулова. оружием. Да, да, да. Просто с Январь вилами. 95-й. Я, вот, добавлю по поводу этого десанта. Это был десант, это был такой элитный спецназ, их целая группа. Я их сам видел в этом селе после того, как их пленили. Вот, ну, такие двухметровые амбалы, такие шкафы стоят, но эти шкафы вот так свернулись, знаешь, такие уставшиеся, убитые, вот, ну, просто жалко на них смотреть. Жалко на них смотреть. Один там, они были в белых масхалатах, у одного, двоих там кровь была, ну, раненые были. Там же короткая перестрелка была, чуть-чуть там очередь дали, потом эти сдались. А, Те, которые их окружили, были охотниками. Они пошли в лес, там по дрова, охота, все такое, даже пускай и война идет, но люди жить-то жили, за дровами ходили и так далее. Вот, они что сделали? Окружили этот десант.
дали очередь по этому десанту, крикнули: «Сдавайтесь!» Мы, как они сказали, мы группа Шамиля Басаева, а те дали обратную очередь. В общем, сдались они. Сдались. Вот, и когда вот по рассказам тех очевидцев, которые вот это все видели, они говорили, что когда они увидели, кому они сдались, то, говорят, их командир плакал, понимаешь? Где-то оружие оставили и без оружия подошли. И говорят, когда они увидели, кому сдались, то командир, говорят, начал плакать. Потом уже начали вот эти русские оккупанты, этот спецназ, они рассказывали, что их закинули вот на вертолете возле села Алхазурово, это был январь 95 года, для того, чтобы противостоять якобы вот чеченцам, которые будут покидать город Грозный. Ну, в Грозном же бои шли. Вот. Они Ну, думали, что все убегут и пойдут в сторону там Шатоя, вот Аргунское ущелье, как бы так. И их задача была вот нанести максимальный урон, заминировать вот эту дорогу. Э, на самом деле прилетели вертолеты, сбросили этот десант и забыли про них. Забыли. Им прошла там неделя, прошла уже вторая пошла неделя. Кушать-то нету, холод, некуда пойти, они не знают, где они находятся. В общем, вот так голыми руками взяли элитный спецназ России. но вот даже вот на сейчас нынешняя ситуация, я говорю, вот там два блогера там с Украины, короче, сидят, обвиняя чеченцев, что мы как будто кого-то боимся. Просто хотел бы немного историю напомнить, там даже Сирии напомнить, где чеченцы и как любые кавказцы себя проявили наилучшим образом. У нас есть у мусульман такое ни шагу назад, лучше смерть, чем трусливое как бы пленение. Но у нас в данный момент есть в телеграммах-каналах, даже ютубе-каналах, есть у нас ученые, проповедующие ислам, которые очень, как бы сказать, делают такие, как в области ислама, напоминания, что именно ведение войны на территории Украины, мы, мусульмане, не имеющие права обидеть ни муху, ни комара, как говорится, не имеем права. Сегодня чеченцы очень воздерживаются от ведения войны. Ну, какие-то есть там энное число людей, человек, можно сказать, людей даже нельзя сказать, которые сегодня делают все по указанию, там, такие как Вагнера, такие, знаешь, у нас есть очень глупые люди, но есть очень мудрые люди, которые делают, советуют молодежи не идти в армию не только против Украины, даже любой страны. Если бы сегодня один из ученых или из руководителей, так как мы мусульмане, как мы чеченцы, просто объявим, там, к примеру, скажем, кровную месть, там, будь какой-то командующий украинской армией, поверьте, одного слова «мавалит» будет, это хватит. «Мавалит» это русские хорошо знают, запомнили, Да-да-да. понимаете? Мы за своих, будь он ингуш, чеченец, дагестанец, азербайджанец, мы за своих, когда услышим «мавалит», поверьте, и Буданов тоже не скрылся от нас. Потому что за ним всегда слово было, кричали мавалит лыш». Так что не надо нас оскорблять. И не надо показывать, будто какие-то чеченцы унижены. Я знаю, сегодня те, которые блогеры сидели, украинские блогеры сидели, они в каждом чеченце, который идет добровольно в плен, а это позор для еще чеченцев, они смотрят на этого чеченца, как на Шамиля Басаева или на Джахара Дудаева, или Аслана Масхадова, шахида иншаллах, который еще ни один народ, ни один человек не смог покорить. Но они в каждом чеченце видят вот эти три лица. Яндарбиев и прочие, я всех упоминаю. Всех лица на одном чеченце.
Когда вы говорите слово чеченец, и это также ингушу, там, азербайджанцу, кумыку, дагестанцу, всем обидно. Потому что мы не такие, но ваши блогеры стараются нас показать какими-то... Мы уже трусливы, мы не трусливы. Владимир, вот на твой комментарий ответил бы. Смотри, ты правду говоришь? У нас в Чечне все прекрасно, красивый город. Но неужели тебе недостаточно то, что Путин нажирается, а у тебя этого нету? Забери Кадырова себе, я тебе отвечаю, у тебя будет такой же порядок, и каждый будет кататься на ГЛН-диване, и будет все у вас хорошо. Заберите себе. Почему вы его президента не избираете? Другой хотел бы тоже подмигнуть и упрекнуть чуть-чуть русского в ребро. Вы говорите, нас победили или покорили? Ха, может, вы просто временно по Чечне ходите, но мы вас все равно заставляем кричать, что Чечня сила. Так что не надо тут звездеть, короче. Вы нас не покорили. Пока везде чеченцы есть, чеченский порядок будет. У вас сегодня ни один Иншаллах. бизнесмен не может делать шага без чеченского позволения. Иншаллах. Э, А. вот именно, они говорят о какой-то победе, что вот там сопротивление подавлено, столько-то убили, но мы-то есть, мы-то продолжаем этот путь вот разными вот деятельностью вот своей, скажем, информационной деятельностью. У нас есть наши братья, которые вот этих орков давят в Украине, вот этих оккупантов. Мне без разницы, кто там, русский, чеченец, там, ингуш, осетин. Если он воюет сегодня против Украины, став на стороне Путина и других, то это враг, наш общий враг. Наш общий враг. Да. Но вот потому, Владимир, просто я что хочу сказать. В лице некоторых людей, могу тебе процентно сказать, что есть какой-нибудь чеченец, который работает в каких-то структурах, когда приехавший откуда-то там из Чукотки Сергей Иванов, просто чтобы он получить премиальные, получить какие-то бонусы, начинает всех подряд молодежь забирать. И тот чеченец, который работает в структурах, по какой-либо причине он находит какую-либо причину, чтобы спасти своего чеченца. И даже от той войны, куда отправляет этого чеченца. У нас есть много хороших, отличных ребят, спортсмены, мусульмане, не курят, не пьют, абсолютно трезвые. Ну, кто-то там какой-то вырос где-то в Москве или там где-то научился бандитизму, наслушался ваших этих фраеров, а потом решил, что он в натуре фраер, потому что его Вагнер еще прокрутил ему мозги, и он едет разбогатеть. Мы, чеченцы, на чужой крови никогда не богатели. Но, извините, вы их воспитали. Вы под вашим руководительством, ваше руководительство также пособствовало. Вы сегодня о своих предателях не говорите, я имею в виду сейчас о Украине. Вы о своих предателях, сколько у вас, если говорить о Кадырове, сколько Кадыровых у вас, даже на этот счет, сейчас в данный момент. Вы сколько то, что вам Европа дает, Запад дает, вы сколько продаете и воруете. У нас в Чечне мы продавали свои кровати алюминиевые, чтобы купить автомат, чтобы вилами ваш десант не брать. Понимаете? Давайте об этом говорить. Насколько продажный вы народ, вы продаете ту помощь. Если мы получили бы, Чечня, одну помощь, или от Польши, которая нам так свято верила, как клялась, что они будут нам помогать, и той как бы энной человеком, там, несколько человек, украинцев, что мы тоже вам поможем, оружием поможем. Вы нам ничем не помогли. Как говорил Аслан Масхадов, Джахар Дудаев и многие прочие наши руководители, вы когда говорите, мы приняли ваших беженцев, мы вас не просили, ни один руководитель Чеченской республики Ичкерия не говорил вам, принимайте наших беженцев.
Мы говорили, дайте нам оружие, вашу руку помощи. Вы будете свободны, если будем мы свободны. Мы не будем свободны, вы останетесь в рабах. И тогда Джохар Дудаев сказал, тот, кто не стремится к свободе, достоин двойного рабства. Вот вы сегодня в двойном рабстве находитесь. А мы поняли, что нам никто не поможет. Пока на какое-то затишье время, да, сидим, да, берем у России, что можем. Сегодня зато посмотрите, какой красивый у нас город. Какие умные молодежь учатся в институтах. А ваши где ходят? Сегодня ходят украинские унитазы, стиральные машины воровать. И все это Вы на мне их... покажите того чеченца с стиральной машины или с унитазом бегущего. Не видели вы такого. Вы не не увидите увидите. трусливого, испугавшего чеченца или ингуша, или там азербайджанца, который даже есть. Я говорю, кто-то туда ушел по каким-либо причинам. Вы начинаете нас судить, когда даже вы не видите наше поражение. Мы не поражены, мы не испугались. Мы были удивлены, на какие подлые поступки готовы наши соседние государства. И за то, что вы получаете свою себе помощь, вы продаете эту даже помощь. Мы не просили вас принимать беженцев. То, что вы приняли беженцев, вы их выдавали обратно же России на смерть. Это был последний оплот, на который сегодня уповала наша молодежь. У нас их имена не записаны, я как говорю, в тетради золотыми буквами. Зато у нас этих имена, которые и в Украине убивали, даже в мирное время убивали, и в Беларуси убивали, и выдавали на смертной казни. У нас эти имена записаны. И каждый, кто понесет по-любому наказание, ни одно то государство, которое сотрудничало с Россией, еще не выдало своих преступников. Еще ни одно государство. Но зато я говорю, альхамдулилlah, что у Северного Кавказа есть и Дагестан, и Азербайджан, и Черкесия, и Кабарда. И все красиво живут, и никто войны не хочет. Я не хочу, чтобы в Чечне или в Дагестане сейчас началась война. Клянусь Аллахом, нам это не интересно, чтобы опять же наши женщины, наши сестры страдали от вашего оружия, а потом, чтобы наши женщины бегали хохлам или европейцам и просили у вас помощи или убежище, нам это не гордость, поверьте. И они сейчас сами, которые живут здесь в Европе, говорят, если бы я знала, что это народ такой или здесь такая помощь, я бы лучше под бомбами умерла бы. Как вы издеваетесь даже над теми беженцами, которые сегодня переселили, выдавая их сыновей бандформированием на уничтожение. Но свобода, стремление свободы и независимости. Чеченская республика оружие не сложила, у нас не было этого оружия. Но честь и гордость мы не потеряли. И мы по сегодняшний день, и наша молодежь очень хорошо помнит наших героев-праотцов. Но героев там памятники, бюсты поставят, на них даже внимания не обращают. Это было бы удивительно, если бы чеченцы делали бы селфи у там где-то погибшего, то он ли солдат или пехотинец Путина, я не знаю. Ну где не делают селфи? То что значится, что у нас сегодня делается селфи только Шейх Мансуром, или там Зелимханом Харачоевским, или Байсангуром Беноевским. Реальной истории. Наша молодежь любит свободу. И мы ее получим. Сегодня любая страна заинтересована втянуть Чечню, и чтобы чеченцы натянули свои пояса смертников и воевали до последнего. Мы навоевались. Мы хотим жить свободно и красиво. Но вот когда надо будет, мы оружие отберем у России. У нас есть. Мы просто немного должны приумножиться. Потому что у русских дворовых собак подзаборных очень много. У нас, как Ахмад Кадыров говорил, по 150 резать даже сил не хватало. О чем вы говорите? Мы не такие Рэмбо. Как-то сидим, Анзор, сидим, в штабе, а
И, короче, там, ну, по именам всех не буду называть, короче, сидят там, короче, о, сейчас оттуда, короче, через Первомайск там подтянули войска, там, короче говоря, сейчас оттуда, короче, прорвутся войска, надо там держать линию, там держать. А я сижу такой, думаю, короче, слушай, говорю, у нас спутниковые же связи есть, говорю. Ну, говорит, давайте позвоним Арнольду Шварценеггеру, пусть приедет, нам поможет, короче. То тут, короче, видимо, тут дым и огонь будет, короче. Давайте позвоним ему. Где-нибудь номер его достанем у журналистов, короче. Вот так что, когда чеченцы начнут войну, вам в действительности понадобится помощь Арнольда Шварценеггера и Сильвестра Сталлоне. Не провоцируйте. Мы, кавказцы, любим друг друга. Сколько бы между нами междоусобиц не было, и дагестанцы за чеченцев умрут, и чеченец умрет за ингуша, и азербайджанец отдаст за кавказцев своей жизни и кровь, и последнее. И мы, иншаллах, придем к этой свободе, независимости всего Северного Кавказа. И весь Иншаллах. Северный Кавказ очень надеется на независимость Чеченской Республики. И они знают, свобода Чеченской Республики Ичкерия – это свобода Северного Кавказа. Она была всегда и так будет. Иншаллах, брат. Насчет героев, например, герои России, да, если так копнуть, полистать историю России, то все их герои какие-то выдуманные там персонажи или там выдуманный их героизм, например, там, Матросов, там Зоя Космодемьянская, у них там еще там и другие эти, я про выдуманный там героизм говорю их. Но есть и другие, которые по сегодняшний день там изучают в учебниках истории, там Жуков, там Ворошилов, там, ну, это полководцы их, которые воевали во время Второй мировой войны. И я что заметил, они больше ценят или, как сказать, считают героями тех людей, которые убивали их самих же. Вот посылали, как пушечное мясо, в самое пекло, убивали там сотнями тысяч своих же солдат ради достижения какой-то цели, хотя эту цель можно было бы достигнуть там с умом, сохранив своих солдат. Нет, они вот действовали именно массой, им было всегда плевать на своих солдат и офицеров. Во время двух последних русско-чеченских войн мы это сами видели, что они делали, как они относились и к своим солдатам, и офицерам, военнослужащим, к этим оккупантам, к своим раненым, к телам убитых. Мы это всегда говорим, напоминаем им, что во время войны мы много раз предлагали, вот, чтобы их генералы остановили войну на день, на два, чтобы они смогли забрать своих убитых, которые лежали сотнями на улицах нашего города. А своих убитых, наших чеченцев или раненых, мы забирали вот с поля боя сразу, потому что по нашим обычаям и традициям, тем более религии, так надо сделать так, чтобы этот убитый человек был сразу же похоронен. Видишь, вот такое отношение у нас было, человеческое, даже к военнопленным. Пускай вот те, которые, вот эти комментаторы, которые пишут, да, я читаю их, ну, это ничего, это нормально, пускай пишут свое мнение. Каждый человек показывает себя, свою воспитанность, свою культуру, не более. Но пускай вот эти комментаторы вспомнят, сколько военнопленных отдали чеченцев. Это тот же спецназ, кстати, о котором мы говорили, их обменяли, кажется, в ватагах, то есть обменяли на чеченцев. Бывало также, что просто так отдавали этих офицеров, этих солдат. Вот. Так что никто не может нас упрекать в какой-то жестокости, в садизме. У нас этого нету в крови.
Мы не садисты, мы не варвары, мы никогда не нападали, мы всегда защищались, вот, и вели себя достойно. Вот. Во время войн мы, потому что нам наша религия не позволяет переходить ту линию, э, которую перешла вот, российская армия по отношению к нам, чеченцам. Вот. И без разницы, кто б то ни был, кто пытается там кинуть камень в нашу сторону, оскорбить чеченцев, пускай вот эти люди оденут чеченскую обувь и пройдут по тем следам, которые прошли чеченцы. Зураб, отвечу на комментарий, извини, Анзор. Мы не промосковские. Мы, если бы сначала слушал бы, тогда понял бы, о чем мы говорим. А второе, Иванов тут часто пишет: хорошо, я тебе просто не хочу как оскорбить или что-то унизить, потому что среди русских есть и мусульмане, и на национальной почве говорит Владимир, это не принято среди мусульман. Но скажу одно: есть чеченцы, есть Чеченская республика, есть татары, Татарская республика, Русская республика где? Нету. Так что не будем говорить об этом. Второе я говорю, насчет где-то России живешь. А Россия это в каком месте граница у них? Вот объясни мне. Вот примерно что хочу сказать. Почему русским на своей русской границе не можно жить нормально, а где-то иметь какие-то чьи-то государственные природные ресурсы, влиять на ту или иную страну. Примерно я чеченец, я не интересен, чтобы на моей земле там Англия была или Америка была. Ни одна мусульманская страна. К примеру, возьмем сейчас Азербайджан. Сейчас стал сильным стратегическим партнером любому государству, да? И она не заинтересована, чтобы в ее стороне была какая-либо страна, которая манипулировала этой страной. Но у него есть сильный партнер, Турция. И мы, чеченцы, надеемся тоже иметь своего сильного партнера. Я говорю, чеченцы не хотят войну. Мы в первую войну доказали, не мы, а наш именно первый президент Чеченской республики Ичкерия, Джахар Дудаев Мусаевич, который вывел войска вместе с вашим вооружением и сказал, у нас даже оружия нету против вас воевать. Мы пример привели, что наш старик с вилами ваш, самый доблестный, такой самый крутой, таких спецотдел, как бы этих, спецназ, короче, в плен взяли. Только с вилами. Тогда я еще помню, в КВН тоже показывали это. Тогда сильная такая пропаганда была за Чечню. Ну, что хочу сказать. Валай, ни один чеченец, ни один дагестанец, никто не хочет войны на Северном Кавказе. Но мы чувствуем, что вы нас втягиваете в войну. Сперва Россия говорила, мы чеченцам не хотим войну, успокойтесь, вернитесь домой. Мы вернулись домой, вы нас почему обратно же забираете на войну против Украины? У нас нету никаких интересов на Украине. Аллах не делил землю, это русские сделали. Смотри, пример приведу, Владимир, смотри внимательно. Буквально до 90-х годов, до середины 95-го года, к примеру, весь кавказский, не буду говорить, но один народ северно-кавказский, это войнахи. До этого мы говорили друг другу войнахи. Это ингуши, это акинцы, чеберлоевцы, там, Нохчумахкой, многие-многие, мы говорили войнахи. А сегодняшний день, если ты посмотришь в интернете, один начинает на себя тянуть одеяло, я ингуш, другой начинает на себя одеяло тянуть, я чеченец, другой, я дагестанец. А наши отцы об этом не говорили. Когда мы говорили о своей родине, не говорили Чечня или Ингушетия, мы говорили Даймок. Просто многие войнахи забыли. Молодежи этого не знает, старые знают. Такие ровесники, как я, Анзор, мы знаем. Это отчизна, что означает на Кавказе, на войнахском языке Даймок. Мы хотим вернуть Даймок не с помощью оружия.
Мы хотим вернуть свои обычаи, традиции, и именно главное, чтобы на нашей вероисповедании была построена, вот которое сейчас стоит это государство. Сам говоришь, Владимир, мы, даже будучи, где у вас сидят ваши же манкурты, которые показывают пальцем, они сами ничего не имеют, ни одного процента власти они не имеют. У них единственное, что есть, что сегодня на территории Чечни находится около 150 тысяч российских солдат. Главный руководитель это ФСБ, бандформирование Путина. И который показывает продажный чеченец, скажем, чеченец, он к войнахам не имеет отношения. Он себя уже определил. Он чеченец, но он не из войнаха. И он сегодня показывает пальцем на того инакомыслящего человека, и его потом ФСБ забирает, его родственников забирает. И как это говорится, Анзор, коллективное наказание, или Ответственность. как это? Как Ответственность. ответственность. Весь род наказывает. У нас, мы в войнахе говорим, один в поле воин. А вы хотите тысячами их делать. Зачем вы берете другого человека, его семью затрагиваете из-за того, что он может быть однофамилец или по крови какой-то дальний родственник. Вы уже себе больше врагов насаждаете, вы себе больше врагов порождаете, которые злые становятся на вас. Алхамдулилlah, много ученых мусульман сегодня и в Турции, и в Европе, которые сегодня делают наставления, чтобы мы не уподоблялись вам, чтобы не ходили, резали головы. Тот президент, первый президент, который вы говорите, Ахмад Кадыров, герой России, который нас призывал вас резать, клянусь Аллахом, примерно другие, как ученые ислама, чеченец, да, Милора, Иордания, Хавенерг, Миллер. Мацмича. Иордания, Хавен, Вина, Фатхи, Шахиди, иншаллах, был у нас один Фатхи, ученый, который призывал, не убивайте христиан, не делайте ничего, это может нам от Бога вернуться все. Мы быть должны справедливыми, но быть защитниками своей Родины. Всегда быть готовы, что не верующие люди не имеют ни чести, ни совести. Мы не можем с ними быть какими-то хорошими партнерами. Мы должны всегда ждать от них подлости. Мы увидели от этих людей подлость. Нас сегодня войнахов разделили на чеченцев, ингушей, а до этого разделили нас на ваххабистов, на суфистов, потом еще каких-то там таких, каких-то непонятно каких-то. А сегодня начинает каждый чеченец или ингуш на друг друга показывать пальцем, начинаем друг друга убивать. А кто это делает? Фитну? Ваши же ученые, выпущенные из ваших институтов, ваши же институты, ФСБшные институты, это медресе, это исламские институты, можно сказать. Но у нас есть там набравшиеся знания, и дальше уже учатся в подпольных местах. И они более развиты в этом. И сегодня даже вы запрещаете перевод Корана на русском языке, но перевод Библии на чеченском языке не запрещается. Мне зачем в моей родине перевод Библии на чеченском языке? Если я захочу прочитать, мне и хватит русского языка, я же выучил русский язык. Зачем портить бумагу? Чеченец ее и так не прочтет. Тех чеченцев, которые вы воспитали, они в школу не ходят. Они выучились воровать, убивать, похищать. И что вы думаете, он сядет на чеченском языке Библию читать? Ну да, у вас Алаудинов, Апти там какой-то там, воин Христа я его называю. Он может прочитать. У него много времени. Он сидит там где-то в штабе, а ваших сыновей он посылает туда вперед. А те оружия, которые им посылается, он их продает. Потому у него есть Мерседес Галендевани. У него есть вилла. А у тебя, Серега, или там Владимир, не будет этого счастья. Твой город или твоя деревня, как наше село или какой-нибудь аул, процветать и чистым не будет никогда. Поверь. Это не путь к свободе или богатству, или там к демократическому образу жизни. То, что вы делаете, это просто насмех всем.
Я я тут, да, слушаю тебя, также одновременно читаю комментарии, здесь разные обсуждения идут. Ну, ладно, да, я абсолютно согласен с тобой. Еще хотел бы вот, вернуться к нашей теме и сказать вот, ну, тем же даже русским, которые где-то хотят нас упрекнуть, там всё и так далее. А, есть ли у них такая история, как у нас, например, чтобы, наши лидеры, вот, которые боролись за независимость, за свободу своего народа, отдавали свои жизни вот так поочередно? Все все лидеры погибли наши, воюя, против русских оккупантов. Вот представь, ни один лидер не выжил, не дожил до своего конца там, жизни, где-то дома, вот, а погибли именно на войне, были убиты русскими во время войны. Allah razı кобал все. Аминь, Аллах. Мы не армяне, мы не и те, и другие, мы просто войнахи. Говорим о положении и вспоминаем наш праздник в числе наших героев, павших на неравном бою, короче, за День независимости Чеченской Республики Ичкерии. Только лучшим способом вспоминаем. Ну и напоминаем Да. там, кто нас не любит, что то, как, знаешь, Анзор, у меня, когда с твоим отцом был, у меня друг по жизни, с одной тарелки ели, с одной чашки воду пили. Мгм. Его звали Салман Шаид, иншаллах. Ну, когда такое Иншаллах. время пришло, когда отца похитили ФСБшники, у меня уже такой настрой был взять пояс и, короче, взорваться. И мать говорит мне, дает мне совет, моя мама говорит, смотри, говорит, ты сегодня пойдешь, взорвешься, ну, убьешь там 100 человек, может, 10 человек. И все, и Россия скажет, этого мяса у нас много, зато этого храброго чеченца мы победили, отправили его туда. Но знаешь, что Путину не нравится, говорит, такие, как ты, чеченцы, когда не умирают и доживают своей жизни, стремясь к свободе и независимости, лучше живи и покажи, что он тебя не сделал ни рабом, и не стал ты ихней марионеткой, и не погиб, и никак не сдаешься, и никак не покоришься. И его это каждый день убивает, и говорит, мама говорит, клянусь тебе, говорит, Путин, когда будет доживать его марионетки этот день, и когда они вечером или утром будут идти в туалет, увидят свою тень, они будут хвататься за пистолет, думая, та тень, что они видят, это твоя тень. Вот так живут ваши герои. А нашим героям это не понадобится. Как у нас говорит, и был этот лозунг, и остался, свобода или смерть. А тени мы не боимся. Абсолютно. Как-то были такие слова сказаны. Арбик, не Арби, це моя цена. Моцарт сказал: мы хотим смерти больше, чем вы хотите жить. Так, ну, помнишь? Мы от этой смерти не бежим. Вот. И кто-то здесь писал, вот я сейчас попытаюсь найти этот комментарий, секунду. Вы о войне знаете мало. Войны плодят вдов, коллег, инвалидов. Но люди– это бактерии на тонком слое земли, которые склонны к насилию себе подобных. Вот мне хотелось бы ответить на этот комментарий. Вот первая часть. Вы о войне знаете мало. Вот я лично, вот брат, который сидит, вот разговаривает, общается с вами, мы участники этой войны. Мы видели это все, мы прошли это все. И тут присутствуют люди, которые чеченцы, которые испытали на себе это все. И нам никто не может и не имеет права рассказывать там такие вещи, как что такое война, что такое трагедия, слезы матерей, э, калеки, инвалиды, вдовы. Это мы можем рассказать кому угодно. И мы об этом предупреждали. Вот в начале этого эфира мы даже говорили, что чеченцы
предупреждали весь мир предупреждали, пытались открыть глаза всему миру, с кем мы воюем, кто такие, вот эта Российская Федерация, кто против нас воюет, кто нас убивает, но никто не обращал на нас внимания. Почему? Потому что мы маленькая нация, маленький народ, вот, и лишь бы им было хорошо. Сейчас глаза открыли. Вот. А вот насчет последней части вот, этого комментария вот пишет: "Но люди — это бактерии на тонком слое земли, которые склонны к насилию себе подобных. Мы не любим насилие, мы не любим, смерть, приносить эту смерть. Мы, наоборот, желаем всем мира, даже, русским тоже. Мы не желаем им смерти там или что-либо такого, чтоб прошел наш народ". Вот. Э, и насчет насилия. Пускай вот, те же самые русские вспомнят, например, бомбежки наших городов, наших населенных пунктов российской, авиации, артиллерии, когда вот, эти оккупанты бомбили наши города и села, как чеченцы прятали, русских, жителей, Ичкерии в своих подвалах, спасали им жизни, делились, хлебом во время войны, в то время, когда, русские бомбили, наши населенные пункты. Спасибо. Да, во время войны мы умудрялись даже помочь и другим, к примеру, даже политическим заключенным или политически преследователям, ну, преследуемым людям, которые скрывали на территории Чеченской Республики, где была им обеспечена гарант, что он будет жить. Мы в то время жили нормально, просто нас изолировали, у нас были строгие ограничения, когда чеченцы не могли передвигаться, перемещаться или купить, продать. Все пути были в Грозный закрыты, одним словом. Но мы все равно старались. Но у нас даже, я говорю, хватило средства алюминиевой кровати продать на алюминий, цветной металл и купить автомат или двухствольное оружие. А через это уже дальше мы забирали. Даже, вот я недавно смотрел тоже, Анзор, один видеоролик, то ли Басаев говорит, не помню, кто-то из полевых командиров говорит, даже перемирие, за перемирие, остановление на какое время войну, чеченские полевые командиры платили вашим продажным генералам. Было. Платили вашим продажным генералам, давали им деньги и просили забрать трупы лежащие, которые собаки пожирали. Вот до чего продажные ваши правители были. Я говорю, это в любой стране, которые на нас пальцем указывали, сперва говорили, мы ваххабисты, потом говорили, мы вообще какие-то аборигены, я не знаю уже. Главное, трусами еще нас не назвали, алхамдулилlah. А так, всеми словами нас уже обозвали. Но, я скажу, как и Украина, как и Польша, как и вся Европа, я не знаю, почему из уст Чечню не могут положить в сторону и воевать сами. Вот куда ни посмотри, какие-то европейские каналы где-то, чеченцы там, чеченские там добровольцы. Слушайте, без чеченцев может быть где-нибудь в мире эта война? Вот что интересно. Зачем вы нас втягиваете в войну, а когда мы входим в эту войну, вы нас называете террористами? Вот что им непонятно и загадочно становится. Нытьё поднимает Халид Хадашева Эрдала. Вот там, где у них была какая-то неудача в бою, то сразу начинали ныть. Говорили, вот там у чеченцев сверху взять село, чеченское село. Называли уже, наверное, где-то стыд, что-то у них там было, они называли город Бамут, где шел бой. Хотя этот Бамут обороняли немного чеченцев, там какая-то группа чеченцев находилась и воевали вот почти 2 года. Анзор, добавлю еще одно. Да-да. Не помню по имени,
стоит перед телекамерами, и мы сегодня форсируем реку Чемульгу. Будем форсировать реку Чемульгу. Вы просто не поверите, можете прогуглить, посмотреть. Курице даже не нужно перепрыгивать. Она одним шагом проходит эту Чемульгу. Они туда привезли эти, как их называют, помповые эти, как это, которые через реку, как это, мост, помповый мост привезли, показывают на фоне Понтон, да. помповый мост. Понтон. Понтонный мост показывает технику и ждут, пока этот понтонный мост не проложит через реку Чемульгу, которая курица одним шагом переходит. Да. Это всего лишь уличный канал был. Вам не стыдно было такие вещи просто по телевизору показывать, честное слово. Мы смеялись, хоть и ауля были, но смеялись с того, что Россия может фантазировать про реку Чемульгу, показывая ее, как будто она большая река, как сама Терек. Но это было неправда. Вы можете, даже сейчас есть этот Бамут, его уже восстановили, просто туристам поехать ради интереса какому-нибудь блогеру и посмотреть на эту реку Чемульгу, которая... Так, Халид, Халид, вернись, тебя ждут зрители. Э, Халид что-то ушел. Ничего, чуть подождем. Я уже скоро буду завершать, наверное. Ага. Хайнс, Telefon. не видно, но понял, Буш понял. Ватсон. Так, Гуш Ватс, но Хейшему слышно. Подожди, сейчас камеру переверну. Мгм. Эйнсгой? Так, Инс, Дик Сагушу. Ну просто человек слабый был, я говорю. Так что Да. убедительная просьба блогеров, живущих сегодня в Чеченской Республике, Ичкерия, временно оккупированной, просто выложить видео. Даже, Анзор, попроси кого-нибудь прислать видео с Чечни именно про реку Чемульгу, чтобы было понятно, какие лживые тогда были генералы, и сколько техники и средств было потрачено, и денежных средств было списано, чтобы с размером телефона реку Чемульгу форсировать. Мы их научили географии. Да. Я обязательно, короче, скажу, там с Бамута вроде бы есть там ближе, там, за Ингушетии кого-нибудь послать. Просто сними эту реку Чемульгу, потом выложишь у себя, Анзор, просто чтобы знали подписчики, о чем мы говорим. И этого генерала тоже интервью выложить. И как воюют сегодня те же самые генералы в Украине. В лесу ищут там спрятавшихся орлов. Как они прошли границу, не понимаю. Вот тут говорят, оккупанты говорят, сидеть в Европе, у них под крылышком и ерунду болтать у вас хорошо получается, говорят. А, Да, и да. Да, короче, можете меня забрать, заживать, разжевать, проглотить. Но главное, чтобы косточкой у вас здесь не застрял. Не сдамся. Не сдамся просто так. Не Не сдавались, проглотите. не сдавались и не сдадимся. Пускай Но, продолжит нытье. слушайте, я говорю, мне сколько угроз и этих ваших просто тиктоковских или там ютубовских угроз я слышал, видел.
Но я больше уверовал Аллаха, и моя вера укрепла. Знаете почему? Потому что то, что предопределил Бог, ничто не может изменить. Ни мою судьбу, ни твою судьбу. А то, что сегодня, как вот Владимир часто с нами пишет интересный комментарий. Владимир, я же говорю, если Чечня, Азербайджан, Дагестан, Ингушетия, сколько разрушений имело, и все-таки поднялся этот народ, альхамдулилла, и это была воля Аллаха. И мы укрепли, и мы более стали фундаменталистами в религии, наша молодежь стала. И мы более красиво живем, чем в России. Сколько у вас ученых, дипломатов, неужели ваши грамотеи не могут наладить жизнь в России? У нас всего лишь 10 человек, там 15 человек деятелей там искусства, там музыки, там я не знаю чего. Всего лишь там пару сотен на пальцах посчитать. Мы небольшая нация. Ну у вас сколько этих лауреатов Нобелевских премий? Ну почему вы так грязно живете? Почему? Вот что нам обидно. Мы хотим, чтобы вы развились, стали людьми и перестали воевать с нами. Оставьте нас в покое. И покажите нам пример, что ваши города, даже селения, у нас селение, посмотри, в каждом столбе есть свет, там каждый кран работает, вода идет. Сегодня у вас сколько там блогеров я вижу, постоянно жалуются, там канализация или какие-то там коммунальные какие-то. Просто у вас страшное дело, у вас сколько там дерьма по городу плавает. А тем более, что таджики уехали, туркмены или там таджики, я не знаю кто. Ну, они уехали, у вас мусор уже самому некому убирать. Мы мусульманами, конечно, не хотят. Я же говорю, если мы плохо живем, так что вы к нам ездите там как туристы даже? Восхищаетесь нашими достопримечательностями, нашими природными там пейзажами, короче. Ну, что вы ездите? Что у вас нету в России? Нет, конечно. Ну, если вы говорите, ваш человек, заберите этого вашего человека. Если он хочет в России с русскими жить, мы не против. Пускай едет в Россию, пусть живет там. Мы что ему сделаем? Это его право выбора. Мы демократические люди, мы насчет этого ничьи права ущемлять не будем. Ну и воевать не хотим. Не хотим, чтобы больше на Кавказе были слышны взрывы, разрывы, тела, убитые женщины, дети, насилие. И не хотим, чтобы наши женщины были где-то беженцами, наши дети вырастали где-то в каких-то странах, чужих странах, для нас в чужих странах, беженцами. Мы хотим, чтобы наши дети развивались. Алхамдулилlah, у нас развились. У нас много сейчас в Чечне, в Ингушетии, в Азербайджане. Много умных детей, много развитых детей. Институты начали, где-то начали уезжать за границу, учиться. Просто страшно развиваемся. Алхамдулилlah, говорю. Ну и то вы стараетесь как-нибудь где-нибудь упрекнуть, где-нибудь что-то сделать. Примерно там были исламские школы. Буквально там пару недель назад, или, ну уже в течение месяца, закрыли несколько исламских учреждений. Потому что вам мешает этот ислам на Кавказе. Но мы мусульмане. То означает, мы вам мешаем. Потому что мы не ваше пушечное мясо. Но мы и не будем вашим. У вас Ивановов, Пидоров, Сидоров, этих много. Вот заберите, пускай там едут в Украину. Зачем вам с нами, аборигенами, воевать на чужбине? Зато я правду скажу, вала, если я не послышке, у меня хорошие связи есть, я знаю точно, что те чеченцы, которые служат под российским флагом, они вперед не идут. А зато они что делают? Когда убивают ваших солдатов, они быстро органы их продают, альхамдулилlah. И таким образом деньги зарабатывают. И его оружие продают. Вот теперь призывайте чеченцев воевать за Россию. А чеченцы научились на русских трупах зарабатывать. Знаете это как? Помнишь, Анзор, сколько было таких примеров, когда погиб какой-то муджахид, его тело продавал офицер. Владимир, вот вспомнил на твой комментарий, сейчас отвечу. Да, в Чечне были в действительности русские патриоты, достойные офицеры, которые говорили, здесь не война, не конституционный порядок, здесь геноцид против мусульман. Были Было, такие офицеры. ну, Но Халид, вы сегодня... Да, теперь можешь говорить, Осман, закончил.
Сейчас на секунду просто напомнить. Идет война, представьте себе, идет война, две воюющие стороны, там чеченская, русская сторона. И вот русская сторона собирает трупы своих солдат, грузят на вертолет, а потом сбрасывает в ущельях нашей республики, Чеченской республики 4, чтобы списать деньги, чтобы не отдавать их. Вот. Это сотни, тысячи, можно сказать, русских солдат без вести, пропавших, которых так и пометили. Вот какое отношение у вас к своим же. Да, вот ты Алироевский вот эту сопку помнишь, да? Вот там, помнишь, 13 муджахидов погибло, отпор давали в первую войну. Там сколько солдат погибло? Не просто от этих 13 муджахидов, а то, что вертолеты толкали ваших солдат вперед. С тыла их же, самих же, своих же русских убивали. Там было очень, не сосчитать, столько жертв было, столько убитых русских солдат было. Мы в стороне подумали, неужели эти 13, как Рэмбо здесь так расправились? Не, мы уже в видеоматериалах увидели, что в действительности это вертолеты и авиация наносила удары по своим же. Потом же эти же убитых солдат, валай, клянусь Аллахом, там же сельчане начали хранить в тех глубинных ямах от глубинных бомб. А при остановлении моратории, перемирии остановления войны, когда Шамиль Басаев ушел, Буденовск, да, тогда им показали эти места. Что сделали русские? Сожгли эти места. Да. Просто эти ямы были заживо сожжены, потому что, чтобы кости, те, что они натворили, чтобы не показать это миру, они побоялись, что чеченцы приведут как это называется, human right, который покажет в этих глубинных ямах, сколько жертв было, сколько было жертв убитых солдат своими же руками. Если расследовать, клянусь, и Путина вы сами повесите за его же кишки, и Ельцина потомков вы повесили бы. А как они их убивали, вы просто не видели. Вам не все показывали. Насчет убийства своих еще добавлю, извиняюсь, что перебиваю. В общем, мы как-то захватили высоту, вражескую высоту захватили, и на нас движется колонна, там БТРы едут, и вот что происходит. А сзади, то есть за ними летят два вертолета. Один Ми-24, другой Ми-8. И вот мы ждем, даже думаем, вот сейчас будет сложновато, потому что они становятся далеко и обстреливать Нурсами. Легче воевать с пехотой, как бы. А у них же, конечно, было превосходство в воздухе, у них вертолеты, там самолеты, а у нас нечего было стрелять по ним. Вот летят два вертолета, как бы на помощь к своим. И когда они уже приближаются, сигнальную ракету в воздух. Я не знаю почему, что даже произошло, почему так решили те, которые были на этих вертолетах. Эти два вертолета разворачиваются и начинают вот этими Нурсами обстреливать своих же. Не по нам, а по своим же стреляют. И развернулись, те стреляют по вертолету, там пулеметные очереди были. И вот один вертолет они задели, он дымел, и, в общем, эти два вертолета улетели, и потом, как я помню, этот Ми-8 вертолет где-то там упал. Да, таких случаев, я говорю, просто страшно, просто им не показывали. Я говорю, Владимир, я говорю, ты в реальности, если думаешь, сел тут фантазировать какие-то свои там ненависть к русским, русские тоже рабы, как и нынешние рабы в Украине и в Чечне, и по всему Кавказу. Тогдашние коммунистические диктаторы успели понасажать свои шупальцы по всем странам, по всем маленьким республикам, чтобы в любое время как поднести спичку к бензобаку, понимаешь, чтобы в любое месте, в любое время была такая ситуация военная, или какие-нибудь провокации.
То, что творилось там, это страшное дело. Как деньги воровали, как всю технику продавали. Шамиль Басаев больше покупал у русских оружие, чем забирал. Я говорю, даже в переговорах или на каких-то перемириях, остановления, моратория, временное остановление военных действий, чеченцы даже платили вашим продажным генералам. И эти же генералы потом должны были списать, убив несколько сот русских солдат, и назвать новую операцию какую-то, якобы чеченцы напали. Чеченские боевики, сепаратисты там, или террористы, как говорили обычно, напали. А что делалось? Расскажу про Гудермесский район, второе отделение. Мне тогда из Перми был знакомый, Андрей его звали. Его как неделю держали истису, вот это мелкие, знаешь же, да, истису? Да, конечно. Их отправили поближе к лесной чаще, где они должны были за какое-то время окопаться, выкопать себе окопы. И с того времени с Гудермесского отдела и второго отделения начали по ним наносить артиллерийские удары. А на второй день показывают уже в новостях, что якобы террористы напали на блокпост, убили там разведку, там туда-сюда. Просто отчитались. Просто Да, отчитались. Результат для Ельцина был отдан. А вот такие вещи русские не знали. Если бы знали эти, как это, организация матери солдат, они знали. согласен. Но им затыкали рты. Им показали реальные документальные фильмы, показали реально документальные материалы, как списываются, как уничтожаются русские солдаты, именно призывники. А там Грачев как-то говорил, наши 18-летние пацаны воюют с улыбкой. У нас 18 их не было, у нас были 15-летние пацаны, которые даже автомат не видели. Но зато Да, они умирали с улыбкой за свободу и Чечню. И на пути Аллаха. да ладно, я попробую. Дальше. Да, Халид, у нас есть что рассказать, мы будем рассказывать, мы будем часто даже выходить в эфир и напоминать, вот как в начале эфира мы говорили, вот мы, да, ну, вот, ровесники, да, все это видели, все А, это знали. Но сегодня важно, чтобы об этом знали подрастающее поколение, молодежь, которым вот запрещают даже вот дома, у нас дома, запрещают говорить на этих темах, запрещают даже заходить на какие-то э, каналы, могут забрать телефон и проверить этот телефон. Такая ситуация у нас в республике. И вот в связи с этой могилизацией, русской могилизацией, где чеченцев отправляют насильно в Украину, в связи с этими действиями Путина, Кадырова, э, люди, вот, в основном молодежь, приезжает ну, в разные страны Европы, там, другие страны, Турция, там, Азербайджан, в разные страны. Вот. Я очень много видел наших молодых парней. Э, вот клянусь тебе, когда вот с ним разговариваешь, вот с пацаном таким, да, с 20-летним, там, 25-летним, сейчас, секунду, у меня батарейка, кажется, садится, то видно в глазах их все еще есть тот страх, который был у них там в нашей республике. То есть даже находясь в безопасном месте, вот этот страх сохранился, потому что все это время, как он жил, вот все эти годы, люди живут в этом страхе, где боятся что-то сказать, боятся сказать свое мнение. И вот, когда ты рассказываешь этому молодому парню или там другим чеченцам, которые сюда приезжают, то получается, что они многого не знают, многого не знают. И ну, я всегда так говорю, что нельзя нам молчать тем свидетелям, старшему вот, поколению, да, вот, старшим нужно рассказывать вот, им
что происходило, рассказывать, называть имена наших героев. Они даже наших героев не знают имена. Вот как сегодня живут у нас в республике. Вот как раз-таки у меня и у тебя, и у других людей, которые рассказывают о таких вещах, об истории. Вот эта цель. У нас нет другой цели, чтобы вот сохранить нашу историю, сохранить имена наших героев, которые отдали свои жизни ради Аллаха, ради нашего народа, ради нас всех. Именно вот эти люди, наши герои, из-за них знают чеченцев в мире, знают и уважают. Я вижу это уважение и видел это уважение в разных странах. Вот. И когда ты говоришь чеченец, то называют там фамилии Дудаев, там Асадов, другие командиры, вот, разные, вот, которые именно создавали, оберегали честь нашего народа, чеченцев. Вот. Насчет Да, Украины. но до, Да, вот. до начала Первой войны и объявления независимости 6 августа в действительности документально рассекреченные документы там КГБ и тогдашнего ФСК было сколько? 400 тысяч пар наручников, и Да, вагоны да. были пригнаны и в Кизляр, и в Моздок для депортации Чечено-Ингушетии. Мгм. Это было, я помню, даже в 94 году, перебью опять, в 94 году, где-то летом это было, помнишь вот эти стычки якобы оппозиции вот этого бандформирования, там Завгаев, Гантемиров, Лобазанов, вот, это было в то время, 94 год, лето, когда пустили такой слух, где якобы на территории Дагестана там чуть ли не холера, и поэтому подтянули войска, российские войска, к границе, к нашей границе. Тогда было даже понятно, что они хотят руками этой так называемой оппозиции начать внутричеченскую войну, а потом зайти в качестве миротворцев, что вот русские солдаты, вот эти оккупанты, зайдут на нашу землю в качестве миротворцев, разъединять две стороны, а потом захватить власть нашей республики. Так это не получилось. 26 ноября 1994 году они в очередной раз попытались взять город Грозный. Э, Что случилось в тот день, мы помним. Были разбиты все войска, которые вошли в Грозный, 90%, 95%, все было разбито. Вся эта боевая техника была сожжена и разбита. Это более 100 вот так единиц было. И вот что самое интересное, это еще официальная война не началась. Официальная русско-чеченская война, первая, началась 11 декабря 1994 года. А вот те события, о которых я сейчас говорю, 26 ноября 1994 года, то есть за месяц, можно сказать. Так вот, что тут интересно, после этих уличных боев, после того, как вот эта российская техника была сожжена, разбита, в плен попали офицеры и военнослужащие, в общем, российской армии, элитных частей. Кантемировская танковая дивизия, еще там какая, Таманская, да, Таманская танковая дивизия. Вот, там Грачев, там Пашка Грачев и другие там отрицали, говорили, вот там это не их военнослужащие, мы не знаем, кто они говорили. Хотя вот эти офицеры и солдаты, которые находились в плену у нас, они называли номер части, командиров, фамилии там и так далее свои. И а те отказались, министр обороны России отказался от своих военнослужащих. Вот как начиналась война у нас. Ну да, это миру показывалось, будто чеченцы там бандиты друг друга убивают. Вообще чеченцы между собой никакую
инициативу даже не имели. У нас не было гражданской войны. Но Не вот было. как преступник Гантамиру Беслан, который сколько банков и казны украл тогда у Ельцина, из-под носа унес. И Завгаев, который также похищал и средства как бы начисляющие Чечено-Ингушской республики. Их резко, как марионеток, пешек привезли в Чечню, давайте там делайте хаос, якобы гражданская война. У нас не было между собой никаких проблем. Единым голосом народ избрал Джохара Дудаева, так как Да. он, как мы перед этим говорили, был инициатором бесчинства и конституционного порядка в Эстонии, который хотела тогдашняя советская армия сделать. Якобы под конституционным порядком уничтожать свободолюбивых эстонцев и инакомыслящих эстонцев и другие народы, которые не хотели жить в Советском Союзе. Понимаете? А мы уже видели, что эти люди, хоть и генералы, и офицеры высшей стратегической армии, ну, как бы высшей стратегических войск, которые без войны хотят получить свободу. А мы войны не хотели, мы ни с кем не воевали. Конечно. Харис, вот я хотел бы уже заканчивать эфир. Иншаллах, мы будем почаще делать эфиры, будем напоминать, будем рассказывать интересные вещи. Вот. Да, мы не хотели войны. Все наши лидеры, э, предлагали мир российской стороне, России. И предлагали сесть за стол переговоров, чтобы решить спорные вопросы, чтобы не допустить войну. Потому что русские об этом не думали, о жертвах, о разрушениях. А мы, конечно же, беспокоились за это. Конечно же, в первую очередь за своих же граждан. Это не только чеченцы, потому что в нашей республике жили многие национальности. Вот. Мы предлагали мир всегда, и всегда нам эту войну навязывали. И вот сегодня в эфире мы начали с того, что 6 сентября– это День независимости чеченского народа. Я хочу поздравить всех чеченцев, граждан нашей республики с этим днем. И, конечно же, еще раз сказать, что мы обязательно, иншаллах, обретем эту свободу, свободу от этих варваров, от России. Иншаллах, мы получим эту свободу, и мы будем беречь нашу историю, честь нашего народа, честь наших героев, которые отдали свои жизни, воюя во имя Всевышнего Аллаха за нашу свободу, за свободу чеченского народа. Еще раз благодарю. Так, Халид, ты тоже скажи, сейчас мы завершим эфир. Но присоединюсь к всему тому, что ты сказал, и закончил бы разговор с очень мудрой цитатой Джохара Дудаева, Мусаевича. Не вижу желания встретиться с дипломатами, но, как он сказал в концовке, желания не имею. Джохар Дудаев, когда его спросили, как считаешь, переговоры с Россией нужны, желания не имею. Ну, придется. Так что желания мы, чеченцы, не имеем с Россией договариваться. С Россией договор является самой дешевой, даже дешевле той бумаги, которой была написана эта договоренность. Но желаем наилучшего, что наши пути разойдутся как нормальные, мудрые люди. Просто мне Россию жалко, что мы, чеченцы, как и ингуши и прочие народы Северного Кавказа, сколько бы над нами не глумился бы этот черный ворон, двуглавая курица, но все равно мы выучились, набрались более мудрости, цивилизованности и демократического образа, и по-мусульмански. И сегодня мы смотрим на вас. Вы того, что видели, мы не увидели еще. Они не научились жить. Мы очень
Надеемся, что вы изменитесь и научитесь жить как демократические люди. Желаю всего наилучшего, успехов, мудрости и развития России, но без Кавказа. Ассаламу алейкум, всем доброго времени суток. Спасибо за внимание.